Егор, таки ты почему-то прислушиваться к моему тихому слову. Я так и не научился говорить властно и громко, и слова даже из самых больших волн доносят робко. Мои толщи дают жизнь миллионам рыб и дельфинов. Я так счастлив с ними, они делают меня красивым. Они поют о том, что живут в самом большом мире океане, и мне становится так неловко от такого внимания. На закате мои воды краснеют от смущений, я прикрываю свои береговые веки и вспоминаю ощущения, как я был еще маленькой лужицей в школьном дворике, и девчонки рядом играли в крестики-нолики. А прыгая по мне, выезжали шумные мальчишки, пока я углублялся в молчание и читал свои книжки. Недолго слишком, но особо внимательно я впитывал слова многих людей замечательных. И именно тогда я понял, что я счастлив в своем безмолвии, и мне никто не нужен. И тогда дети прозвали меня Тихой Лужей. Но шли годы, я становился тихим опытом и тихим озером. В это время я сидел на тихой музыке и на тихой дозе. Но всю гадость я потом, конечно, бросил. Вот только тишину не бросил. Знаете, она, правда, очень сильно косит.